Ты еще раз людей будешь обзывать пи***сами, то я тебе язык оторву. Ты понял меня? Ты меня оторвешь. Я тебя оторву. Родной, я к тебе плохого слова не сказал. Шайбы. Говорил тебе шайбы купи. Ничего не успел еще сделать. Ну что ты... Ёшкин Матрешкин. Михаил Владимирович, пожалуйста. Да, Андрей Владимирович. Ну что я вам хочу сказать. Окуня уже жрут. А вы тут все маете. Окуня уже жрут. Окуни жрут. Я думал, где-то уже окуня жрет. Якорь взял? Да. Якорной веревки много? Не ругайся матом, камера включена. И поздороваться надо вообще-то. Всем привет. Привет. Этот с голой попой стоит, ты меня снимаешь. Да никто твою голую попу не снимает. Точно? Это контент точно этот? Не 18+. Ты б руками для начала завернул. Да? Да. Пока можешь. А потом притягивал бы. Учу Мишу пользоваться. Ты скажи, Миша недавно себе приобрел лодку. Миша недавно себе приобрел лодку. Совсем недавно. Очень недавно. Лодка не свежая, но он недавно ее приобрел. Херово прикручена. Я вижу. Иди в машину, бери ключик на 10. За пассажирским сиденьем стоит этот набор. Возьми, пойди ключ. Да ладно. Не изгаляй. Не, Миш, ты спалишь нахер мотор. Иди. Ну что, у любителя карповой ловли есть? Блин, была сработка, но ушел об траву. Кстати, это не любитель карповой ловли. Любитель. Почему? Кружки на карпа — это ж любитель. Можно уходить, Миш. Ну, это бесполезно просто. Ну, был. Я ж не против. А? Вот эту резину. Туда вместе с грузиком обычно. Ну, рано, значит, еще. Vibration X Micro у нас придавило подбородком. Ну да. Давай. Скажем так, не крупная. Ну, иди отсюда. Ну, начало положено. Надеюсь, это хороший знак. Ух ты! Прям тычок был прям внятный такой. Поймал. Хорошая. У меня сработала кислота. Вот сейчас опять был тычок. Миша поймал щуку на силикон.
А я поймал рыбу-траву. Но там, где есть рыба-трава, там и должна быть рыба-рыба. Так как у нас здесь наличие травы, очень хорошая трава, крепкая, ратлин садится очень хорошо. Решил попробовать вертушку. Ах ты ж! Вот это да, первая поклевка на спиннербейт. Вообще никогда в жизни не было поклевки, а тут вот тебе и на. Так, рыбу-палку я поймал. Рыба-палка. Значит, скоро должна начать клевать рыба-рыба. Да, была только что. Тыкнула и бросила. Ну, такой хороший тычок был. Одно шнурье какое-то, вот вообще какой-то пипец. Давай, уходи. Где нормальная щука? Хочется хотя бы что-нибудь от килограмма и выше. Клюет одно шнурье. Гуляй, вальс. Сработал вот такой вот китайский типа спиннербейт. С выброса прям. Я отпустил ее, Миш. Ай, молодец, поймал. Ну, с поклевкой хоть, слышишь.
Фу. Вот это была поклевка. Вот это был легкий тык. И такая приятненькая. Около двушка, наверное. В подсаке. Аж руки задрожали. Мегабас с матла сработал. Сожрала она, конечно, его знатно. По самой мама не балуй. Тихо, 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 тихо. Тихо. Фух. Руки дрожат. Это был пипец какой-то. Фух. Так, ну что, сработал Vibration X матла от Мегабас. Вот такой. Не путать со сматрой, потому что есть сматра или смарта, не помню. А это именно сматла, который принес вот такую вот приятную щучку. Ну, наверное, кило 700, кило 800, наверное, где-то так. Кто-то ее очень хотел кушать. Причем очень хотел кушать. Но это явно не сеть. Да, это явно не сеть, потому что это зубы чьи-то. Сейчас покажу, как я цепляю рыбу. Рыбу я стараюсь цеплять вот таким вот образом. Для того, чтобы она была максимально живой. Я ей прокалываю пасть и сверху, и снизу. Тогда даже при переходах она не напивается воды, то есть ее желудок не наталкивает водички, и она себе прекрасно живет до конца рыбалки. Даже если у вас нет желания ее потом, грубо говоря, ну, передумали вы ее забрать домой, то ее можно преспокойно выпустить, она будет живая. Ну, соответственно, конечно, на глисе с ней не походишь уже. А так, в принципе, рыбка будет живой. Вот это вылетело из пасти. Ну, с хорошей поклевкой зато. Хоть не крупная, хотя бы к вечеру расклевалась. Я тебя сейчас отпущу, расслабься. Не нервничай. Сейчас пойдешь домой. Да что ты, блин, мелочушка. Сегодня Мегабас просто выручает. Тоже не крупная. Ну, с хорошей поклевочкой.
К вечеру расклевались. Ух ты, чуть не упал. Что-то шнурки. Шнурки. Нормальной рыбы пока нет. Ну, одна была только. И непонятные поклевки. То ли крупная, то ли не крупная. Ну, шнурки это хорошо. Откуда-то из глубины выскочил окушочек и ухватил приманочку. Прям практически на глазах. Тихо-тихо, сейчас отпущу. Все 3 жала на тройнике скушал. Дальше пойдет разговор с местным, так сказать, рыболовом, который пытается ловить карпа 26 кружками один на таком участке водоема, где просто нереально ловить карпа. Он ставил их и под камыш, и в траву, и там, где выходит хищник, но карпа все-таки как не было, так и не было. И не будет, наверное, с такой манерой ловли. Ну и поэтому я был обвинен в том, что я ходил на моторе по пруду, и что я вообще там не должен ходить. И я был назван мужчина нетрадиционной сексуальной ориентации. Ну, давайте посмотрим, что дальше произойдет. Ты что орешь ко мне? Хватит ссорить. И будешь угрожать, блин, получишь по голове. Никто тут не получит. Ты думаешь деловой? Ты быстрее. Я тебе еще раз говорю, ты думаешь деловой? Я не знаю. Ты натулил 20, подожди. Ты натулил, по сути. Видишь, рыбак? Не ори ко мне! Хватит. Ты орешь ко мне, ты понимаешь? Видишь, рыбак? Я тебе еще раз повторю, Видишь, подожди. рыбак? Хватит. Я тебе еще раз Ты повторю. видишь, рыбак? Хватит. Ты меня слушаешь, ты? Или твоя юханца уже никого не слушаешь, родной? Ты видишь? Я тебе еще раз повторяю. Хватит. Ты натулил 26 кружков. Я приехал видишь? с утра. Ты один. И ты становись 120. Ты один. Я тебя бы, блин, на тебя бы вызвал рыбнадзор. По рублю за каждый бы прилетело. Давай, Заплатил. вызывай. Заплатил бы. Вот, один Тебя рыбак. никто не трогал. Ты натулил кружков. Что тебе... А где мне ловить, ё-моё? Тебе что мало... Газуй тоже туда ставь. Нахер ты их все в одну кучу поставил? Хватит. Успокойтесь. Что вы орете? Ты за собой следи, понял? Вот ты за собой. Следи за собой. Хватит. Что у тебя... Что? Что? Богатая она. А у тебя что? До хера ума? А у тебя? А у тебя до хера? Хватит хреней заниматься, пускай за языком следит. Родится и все остальное. Сейчас. Хватит. Сейчас. Хватит. Тебе сколько лет, что ты так людей обзываешь, а? Хватит. А, Юхан, я ухожу. Ты еще не вырос до моей. Как тебя звать вообще? Да тебе зачем, как меня звать? Виктор зовут. Да мне без разницы, как вас зовут. Все, хватит. Вон, скажи, пускай не орет. Хватит скандал. Понатулил кружков, блин, проехать нельзя. Я должен, блин, ходить на малом ходу. А я не хочу кружки ставить, мне не интересно. Да никто ничего, скандал не слушает. Я тебе просто говорю. Оно подъехало и матом начало переть. А ты их натулил 26 штук, пройти нельзя. Ты балдой своей думаешь? Нахер они мне нужны? Угу.
ровном месте. Да что на ровном месте, Миш? Да, устраивай. Миш, да что на ровном месте, Миш? Подгребает и матом орет, ты рады и все остальное. Да меньше ставь! Я вам чтобы пройти можно было, блин. Видишь, рыбак, я видел, с утра ты один был. Сколько их стояло? Ты один был. Я один, Да. а вот второй. Ну, когда? А третий приедет. Когда? Если ты не уедешь чё? отсюда, будешь плавать там. Это угроза. Я не угрожаю. Это угроза. Я не угрожаю. Баран, я тебя транслирую, блин, в интернет. Да ладно. И номер твой 419 НМУ. Балбес. Тебя Ты балбес. возраст какой? А ума как у ракушки. Михаил устал. Да, Михаил Владимирович, вы устали? ножки гудят, спинка болит, ручки гудят. Накидался. Моя ты наша. Накидался. Такое чувство, что ты карповой палкой кидал. Блин, нет, конечно. Но все равно целый день на воде тоже сложновато, тяжело бывает. Видишь, погода еще такая. То ветер, то солнце, то еще что-то. Ну, было хорошо сегодня. Было интересно, весело. Рыбку поймали. Ну, небольших размеров, конечно, но поймали. Михаил натулил, блин, 2 десятка мелких щук. Как там дед сказал? Не забрал, Не значит, забрал, не поймал. да, значит не поймал. Ну что, подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх, если понравилось видео, или вниз, если не понравилось. Всем спасибо за внимание. Пока. До скорых встреч.